Всем привет, это Bad Polygon, и мы продолжаем серию уроков из курса Blender 2.8 Beginner Tutorial. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии. Ссылки на оригинальное видео, а также на наши контакты в соцсетях я оставлю для вас в описании этого видео. В описании вы также найдете временные метки к главам урока на тот случай, если захотите сразу начать с той темы, которая вас интересует. Добро пожаловать во второе видео Blender 2.8 Beginner Tutorial, в котором вы узнаете, как использовать Blender 2.8 и создать эту сочную яблочную сцену с нуля. В этом видео мы кратко рассмотрим пользовательский интерфейс и навигацию Blender 2.8. Я покажу вам процесс подготовки сцены, которую мы создадим в этой серии уроков. Все временные метки вы сможете найти в описании видео ниже, а если вы хотите подписаться, вы можете бесплатно зарегистрироваться в нашем разделе ресурсов. Здесь вы сможете скачать все ресурсы и все видео из этой серии уроков. Все важные ссылки в описании видео ниже. Всем привет, Зак на cjboost.com, и давайте начнем. В этой серии уроков по Blender 2.8 я использую последнюю стабильную версию Blender 2.8.0. Вы можете скачать это на blender.org/download. Если вы хотите протестировать последнюю версию, которая все еще находится в разработке, но она может быть нестабильной, но вы уже можете протестировать все новые функции, то перейдите на builder.blend.org/download, загрузите и протестируйте самую последнюю версию. Все ссылки вы найдете внизу в описании видео. Что ж, прежде чем мы начнем, пару слов о моей системе. Я использую процессор Intel Core i7 и видеокарту NVIDIA GTX 1080 Ti, а также 32 ГБ оперативной памяти. Это хорошая система, но возможно не самая дорогая из тех, что сейчас, но она отлично работает с Blender 2.8. Маленькое предупреждение. Blender интенсивно использует вашу видеокарту. Это означает, что когда вы используете очень старую или очень простую видеокарту, например, встроенную на вашем ноутбуке, может оказаться, что вы не сможете использовать движок рендеринга реального времени в Blender, или вообще все может работать относительно медленно. Таким образом, для получения удовольствия от Blender 2.8 необходима относительно хорошая видеокарта. Итак, с учетом сказанного, давайте взглянем на пользовательский интерфейс Blender. Чтобы вскрыть эту заставку, просто щелкните левой кнопкой мыши где-нибудь в пустом месте, и у нас открытый Blender. Как видите, я открыл последнюю сцену из этой серии уроков. Если вы хотите открыть проект, просто нажмите «Файл», «Open», а затем перейдите к файлу. Здесь вы можете видеть все свои жесткие диски, можете перемещаться по папкам, а затем просто выбрать Blend файл и нажать Open файл. Так как мне просто скучно смотреть на базовый куб, и поскольку мы хотим взглянуть на навигацию и пользовательский интерфейс, смотреть на эту сцену намного приятнее. Итак, прежде всего, пользовательский интерфейс Blender состоит из разных редакторов. У каждого редактора своя цель, и здесь они разделены на толстые линии. Так, например, у нас есть этот 3D Viewport. Здесь у нас есть один редактор, вот эта штука, вот здесь также редактор, и мы также можем изменить каждый редактор на любой другой редактор. Например, вы можете увидеть в каждом редакторе в левом верхнем углу вот эту кнопку. И если я нажму на эту кнопку, вы увидите, что у нас есть все типы редакторов, из которых мы можем выбирать. Так, например, если я нажму здесь на эту кнопку, 3D Viewport в настоящее время активен. Но я мог бы поменять его на что угодно, например, на Compositor. Не волнуйтесь, если вы не знаете, что такое Compositor. Сейчас это не имеет значения. Я просто хочу показать вам, что вы можете быстро заменить каждый редактор любым другим на ваш выбор. И это вы можете сделать для каждого редактора. Вы можете видеть, что здесь один и тот же список редакторов. И мы можем изменить его на какой угодно, если захотим. Мы даже можем создать еще один 3D-вид, который показывает ту же сцену, только под другим углом и с другим затенением области просмотра. Так, например, если я здесь передвину эту чашу, то здесь она тоже переместится. Таким образом, мы можем использовать один и тот же тип редактора столько раз, сколько захотим. Давайте быстро переключим это обратно на Outliner. Теперь давайте быстро взглянем на пользовательский интерфейс по умолчанию. Итак, вот этот большой редактор в центре, это 3D Viewport, где мы будем работать 90% времени, потому что здесь мы создаем наши объекты, мы рисуем текстуры на наших объектах, перемещаем их и так далее.
Итак, большую часть работы мы делаем здесь. Далее здесь у нас есть аутлайнер, который показывает нам все объекты в нашей сцене. Так, например, если я разверну это, вы увидите, что у нас есть связка яблок. У нас есть ткань, миска, нож, есть несколько листьев, деревянный пол, все это, а также несколько ламп и камера, которые мы видим здесь. И как вы можете видеть, я собрал все эти объекты в одну коллекцию сцены. Коллекция — это что-то вроде группы или папки, в которой вы можете выбрать все объекты для организации вашей сцены. Итак, этот аутлайнер великолепен для организации вашей сцены и хорошего обзора того, что происходит в ней. Далее, следующий важный редактор — это редактор настроек, тут внизу, который показывает вам множество настроек в этой части, связанных со сценой. Так, например, если мы хотим установить окончательные настройки вывода, когда позже мы захотим сгенерировать изображение нашей 3D-сцены. Здесь мы можем изменить единицы измерения. Так, все, что связано со сценой. И еще у нас также есть несколько вкладок, связанных с объектами. Так, например, прямо сейчас у меня выбрана камера, и это означает, что я вижу здесь все настройки камеры. Но если я выберу яблоко, вы увидите, что эти значки внизу меняются, а также настройки внутри могут немного измениться в зависимости от того, какой объект вы выбираете. Итак, пока просто имейте в виду, что в основном все, что нам нужно для настройки, мы делаем здесь, в редакторе свойств. Далее у нас есть таймлайн, который важен для анимации и моделирования. Мы будем использовать его позже, когда будем делать симуляцию ткани и объекта, чтобы заполнить миску яблоками. И больше мы не будем рассматривать анимацию в этой серии уроков. Это означает, что большую часть времени мы не будем использовать таймлайн. Итак, это пользовательский интерфейс по умолчанию, но как было показано ранее, у нас есть много других редакторов, которые важны для решения других задач. Но нам не нужно вручную менять эти редакторы, если мы хотим, например, текстурировать наши объекты. Мы можем использовать эти рабочие области. Итак, у нас есть несколько рабочих пространств, которые важны для разных задач. Так, например, если я хочу что-то смоделировать, то я перейду в рабочее пространство Modeling. И тогда вы видите, что расположение наших редакторов меняется, а также Viewport Shading, который показывает, как отображается трехмерная сцена, а также режим, в котором мы находимся. Как видите, мы сейчас находимся в Edit Mode. Если я перейду в Layout, мы автоматически перейдем в Object Mode. Далее, например, если я хочу выполнить какое-то редактирование UV, я могу переключиться в рабочее пространство UV Editing. Рисование текстуры мы можем сделать в рабочем пространстве Texture Painting. Создавать материалы, чем мы займемся позже, в рабочем пространстве Shading. Далее у нас есть одно рабочее пространство для анимации, рендеринга, композитинга и так далее. И мы можем добавить еще, если захотим. Итак, здесь много предустановок. А еще мы можем продублировать текущий и создать свой. Вернемся к Layout. И большую часть времени в этой серии уроков мы будем использовать эти рабочие пространства, но в некоторых моментах мы немного скорректируем пользовательский интерфейс в соответствии с нашими потребностями, так как мы можем менять положение и количество редакторов, которые есть в нашем интерфейсе. Так, например, если я хочу получить еще один 3D-вид, я могу просто перейти к рамке текущего 3D-вида, щелкнуть правой кнопкой мыши и выбрать Split Area. Теперь у меня есть эта строка предварительного просмотра. Я могу даже перейти к другим редакторам, как видите. И если я не хочу ничего разделять, я просто нажимаю Escape. А если вы хотите разделить окно, вы можете просто кликнуть здесь левой кнопкой мыши. Теперь вы можете видеть, что текущий 3D-вид был разделен на две части. Как уже упоминалось, это все та же сцена. Я могу перемещать объекты и видеть их в других видах. Так мы можем делать забавные вещи, например, показывать один редактор с точки зрения камеры, а в другом редакторе мы можем перемещать эти объекты. Это мы сделаем позже. Затем, если вам, например, нужен другой редактор вместо второго 3D-вида, вы также можете снова нажать эту кнопку здесь и, например, поменять на UV Editor. Теперь у вас есть этот UV Editor, и вы можете работать с 3D-сценой, а также видеть UV Layout ваших объектов, над которыми вы сейчас работаете. Если вы не знаете, что такое UV Layout, не волнуйтесь, мы рассмотрим это позже в этой серии. И еще мы можем не только разделять редакторы по вертикали, но и разделять их по горизонтали. Итак, если я кликну правой кнопкой мыши по вертикальной линии и нажму Split Area, я разделю это окно и здесь, и, возможно, изменю это окно на Compositor. Итак, как видите, мы можем гибко менять пользовательский интерфейс. Конечно, мы также можем изменить размер редактора, перемещая его. И, конечно же, мы можем удалять окна, кликнув правой кнопкой мыши на грани и выбрав Join Area. Я могу легко соединить эти два окна.
Итак, мы вернули пользовательский интерфейс по умолчанию, и это означает, что в дальнейшем нам не понадобится временная шкала, поэтому мы можем кликнуть на рамке правой кнопкой мыши, выбрать Join Area, переместить эту стрелку сюда и затем кликнуть левой кнопкой мыши, чтобы убрать ее. Перемещение редактора не означает, что мы удаляем его, и все, что мы с ним создали, будет удалено. Он просто скрыт на заднем плане, и в любой момент мы можем его вернуть. Это означает, что если я, допустим, разделю их еще раз, и, например, UV Editor, вы можете видеть, что все, что есть, осталось здесь, потому что все сохранено в Blend файле, и мы ничего не потеряли. Давайте их опять соединим. А теперь взглянем на шапку наших редакторов. Итак, у каждого редактора есть заголовок. Это строка меню здесь и здесь. А здесь слева у нас всегда есть несколько меню, которые содержат все инструменты и функции, которые мы можем использовать для этого конкретного редактора. Это означает, что если вы ищете определенную функцию, связанную с 3D-видом и режимом, в котором вы сейчас находитесь, просто поищите их здесь. Например, в разделе View вы найдете все, что связано с навигацией. В разделе Select вы найдете все, что связано с выделением объектов. Далее в меню Add вы можете что-то добавить. А в меню Object можно выполнять операции по изменению объекта. Здесь вы, например, найдете функцию Copy and Paste или Delete Objects. Конечно, в зависимости от того, в каком редакторе вы работаете, эти меню меняются, но, как вы видите, мы можем найти их в каждом редакторе. Вернемся в Layout. Итак, в некоторых редакторах слева и справа вы можете найти эти маленькие стрелки. Если вы нажмете на них, то появятся эти дополнительные меню. Слева у нас есть панель инструментов, которая содержит важные инструменты, связанные с текущим режимом. Это означает, например, что если я перейду в режим редактирования, то у меня появится еще больше инструментов. Вы также можете, зажав левую кнопку мыши с появлением этой двойной стрелки, переместить панель в сторону, чтобы увидеть название инструментов, что может быть довольно полезно. Вернемся в объектный режим. Если вы хотите увидеть настройки инструментов, которые вы выбрали здесь, просто нажмите эту кнопку здесь в редакторе свойств, и тогда вы сможете увидеть дополнительные параметры инструмента в зависимости от того, какой инструмент вы выбрали. На боковой панели с другой стороны вы можете найти дополнительную информацию о выбранном вами объекте. Как вы можете видеть здесь, мы можем видеть расположение, поворот и масштаб текущего выбранного объекта, но мы также можем найти на этих вкладках и некоторую другую информацию, которую мы сможем использовать позже. Чтобы закрыть эти меню, вы можете просто кликнуть левой кнопкой мыши и, удерживая этот край, переместить его внутрь, или же использовать Hotkey T для полки инструментов и N для боковой панели. Итак, вы можете видеть, что не в каждом редакторе есть Tool Shelf и боковая панель, но в некоторых других редакторах, как вы можете видеть здесь, например, в рабочем пространстве редактирования UV, в UV Editor, если я нажму T и N, вы увидите, что у нас есть также это Tool Shelf и боковая панель. С учетом сказанного, когда я использую Hotkey, это будет работать только в том редакторе, в котором сейчас находится курсор мыши. Итак, если я нажму T, вы увидите открытие и закрытие полки инструментов этого UV-редактора. Но здесь, в 3D View, этого не произойдет. Но если я наведу сюда указатель мыши и нажму T и N, вы увидите, что я влияю только на 3D Viewport. Итак, всякий раз, когда вы нажимаете Hotkey и видите, что он не работает, просто посмотрите, где находится курсор мыши, а затем переместите его обратно в тот редактор, в котором вы сейчас работаете. Вернемся в Layout. В зависимости от режима, в котором вы находитесь, вы также можете нажать правую кнопку мыши, и тогда у вас появится это контекстное меню с некоторыми важными инструментами и операциями, которые могут быть важны для этого режима, в котором вы сейчас находитесь. Продолжая разговор о режимах, у некоторых редакторов есть разные режимы, как я вам показывал ранее. Например, если я щелкну здесь, вы увидите, что в 3D Viewport есть несколько режимов, и в зависимости от того, над какой задачей вы сейчас работаете, вы можете изменить его на другой режим. Например, в объектном режиме мы перемещаем объекты, размещаем их в нашей сцене. И если позже мы захотим изменить форму объекта, мы выбираем объект и, например, переходим в режим редактирования. Теперь у нас есть доступ к форме объекта, и мы можем ее редактировать. Для рисования текстуры у нас также есть другой режим, но мы не будем касаться его в этом уроке. Вернемся в объектный режим. Итак, большую часть времени мы работаем в 3D Viewport, и в зависимости от того, какую задачу мы выполняем, мы можем изменить внешний вид области просмотра. Например, чтобы иметь возможность лучше видеть модель, когда мы что-то моделируем, или видеть текстуры, или видеть освещение. И здесь в игру вступает Viewport Shading. Здесь у нас есть 4 шара. Это Wireframe Viewport Shading,
Как видите, теперь вся сцена отображается в виде каркасов, что иногда бывает очень полезно, если вы хотите быстро увидеть сквозь некоторые объекты. Далее у нас есть Solid Viewport Shading, который идеально подходит для моделирования, если вы хотите редактировать и моделировать свои объекты или просто перемещать объекты. Далее у нас Look Dev Viewport Shading, который идеально подходит, если вы хотите быстро настроить текстуры и материалы, потому что мы можем видеть все свойства материалов со всеми отражениями и всем остальным. И наконец у нас есть Rendered Viewport Shading. Это значит, что вы настраиваете освещение в своей сцене и просто хотите увидеть, как выглядит финальная сцена. Итак, мы видим все текстуры, материалы, освещение, красивые тени в реальном времени и тому подобное. Rendered Viewport Shading зависит от того, какой движок визуализации вы выбрали. Итак, если я перейду сюда, вы увидите, что включен движок рендеринга в реальном времени Eevee. Но мы также можем изменить его, например, на Cycles Render Engine, о котором позже мы узнаем чуть больше. Итак, давайте быстро перейдем к Look Dev. Как видите, у нас есть несколько объектов. Эти прямоугольники — лампы. Эта штука — камера. И, конечно же, на финальном изображении, в финальном рендеринге, мы не увидим всего этого, мы не увидим эти линии из области просмотра с сеткой, мы не увидим здесь этот круг, который является 3D-курсором. Итак, если у вас, например, включен Rendered Viewport Shading, то иногда вы просто хотите увидеть, как выглядит финальная сцена, без всяких этих вспомогательных объектов. И для этого вы можете просто отключить Viewport Overlays, нажав на эту кнопку. Тогда вы просто видите финальную сцену без всех этих вспомогательных объектов. Итак, у нас есть Viewport Gizmos. Например, если я выберу здесь яблоко, воспользуюсь инструментом Move, вы увидите, что у нас есть эти стрелки, которые помогают нам использовать этот конкретный инструмент, который мы выбрали. Но если мы хотим скрыть эти гизмо, мы можем просто нажать на эту кнопку, чтобы отключить все гизмо. И если отключу их оба, то у меня больше ничего не будет в моей сцене. Я просто вижу конечный результат. Если вы щелкнете здесь по этим маленьким стрелкам, вы увидите, что у вас есть набор дополнительных настроек для Viewport Gizmos, а также для Viewport Overlays. И если даже я, к примеру, перейду на Solid Viewport Shading и нажму на эту стрелку, то у нас будет много настроек, связанных, например, с Solid Viewport Shading. И да, как видите, настроек очень много. И мы не будем сейчас рассматривать все это. Если нам что-то понадобится, мы будем использовать это по ходу работы с нашей сценой. Итак, много разговоров о пользовательском интерфейсе и области просмотра. И теперь давайте наконец узнаем о навигации в 3D Viewport. Для этого давайте переключимся на Solid Viewport Shading, чтобы лучше понять, что здесь происходит. Чтобы перемещаться по 3D Viewport, у нас есть эти гизмо. Прежде всего, чтобы вращать вид, просто кликните левой кнопкой мыши и удерживайте где-нибудь кружок. И теперь вы можете вращать вид. Если вы нажмете на одну из этих осей, у вас будут отображаться прямые проекции. Мы узнаем о них больше в другом видео. Давайте снова повернем это. А с помощью этой лупы мы можем увеличивать и уменьшать масштаб. Для этого просто зажмите ее левой кнопкой мыши, а затем перемещайте мышь вверх-вниз. С помощью этого значка руки, если зажать левую кнопку мыши и перемещать, вы можете панорамировать вид. Итак, если вам не нравится использовать здесь эти гизмо, вы также можете перемещаться с помощью мыши и клавиатуры. Для этого важно, чтобы у вас была трехкнопочная мышь, то есть мышь с колесом. Если у вас нет таковой, например, если вы используете ноутбук с трекпадом, я покажу вам через секунду, как вы можете эмулировать эту трехкнопочную мышь. Итак, во-первых, если вы нажмете среднюю кнопку мыши, то есть если вы нажмете на колесико мыши и зажмете ее, а затем переместив мышь, можете вращать свой вид. Это то же самое, что щелкнуть левой кнопкой мыши и вращать его. Затем, если вы зажмете Shift, кликните кнопкой мыши и будете перемещать, вы можете панорамировать вид. И просто прокручивая колесо, вы можете увеличивать и уменьшать масштаб. Или используйте сочетание Ctrl средняя кнопка мыши, а затем перемещайте мышь вверх и вниз для более плавного увеличения и уменьшения масштаба. Иногда кажется, что когда вы двигаетесь, ваша камера застревает в любой точке и есть быстрое решение, как выйти из этого. Я почти уверен, что вы когда-нибудь испытаете это. И если это произойдет, просто щелкните левой кнопкой мыши и выберите объект, а затем просто нажмите кнопку «Точка» на клавиатуре. На цифровой клавиатуре это важно, а не точку, обозначенную буквами, это не сработает. И это сцентрирует вид, а также выбранный объект. И теперь, если я буду перемещаться, это будет по центру, как вы можете видеть. И я постоянно использую эту функцию, которая делает навигацию в Blender намного удобнее. Итак, вы должны помнить об этом. А если у вас нет цифровой клавиатуры, просто перейдите в View и нажмите Frame Selected.
Итак, если у вас нет цифровой клавиатуры или трехкнопочной мыши, вы можете это эмулировать. Для этого просто перейдите в Edit, Preferences, затем появится это окно, и здесь мы сможем изменить некоторые настройки. Итак, общие настройки для Blender. И как только вы здесь что-то измените, это автоматически сохранится. Это означает, что если вы закроете и снова откроете Blender, все настройки, которые вы здесь изменили, останутся нетронутыми. Итак, давайте перейдем к Input. И если у вас нет цифровой клавиатуры, вы можете эмулировать цифровую клавиатуру, а если у вас нет трехкнопочной мыши, вы можете эмулировать трехкнопочную мышь. Итак, в Blender числа на цифровой клавиатуре и числа над буквами — это разные вещи, однако если вы используете эмуляцию Numpad, числа над буквами становятся числами Numpad. Позже вы узнаете, как использовать цифровую клавиатуру, например, для изменения проекций, но это мы узнаем по ходу дела. И если вы, например, используете ноутбук с трекпадом и без средней кнопки, вы можете эмулировать трехкнопочную мышь. Таким образом, вместо среднего клика мыши вы нажимаете левый клик плюс Alt. Итак, если сейчас я кликну левой кнопкой мыши с Alt, вы увидите, что я также могу вращать. С помощью Ctrl-Alt левый клик я могу увеличивать и уменьшать масштаб, а с помощью Shift-Alt левый клик я могу панорамировать мою проекцию. Так что в моем случае мне это не нужно, и поэтому я отключил это. И второе, что я хочу вам здесь показать, это в System. И здесь в разделе Memory Limits мы находим шаги отмены, которые по умолчанию установлены на 32. Щелкните здесь и измените число на 256, которое является максимальным количеством шагов отмены, которые мы можем сделать. Итак, если вы позже нажмете Ctrl-Z, чтобы что-то отменить, вы сможете сделать это 256 раз. Или если вы хотите что-то переделать, вы можете нажать Ctrl-Shift-Z. Итак, много разговоров, но я думаю, что это необходимо, чтобы просто получить общее представление о том, как работает пользовательский интерфейс. Итак, прежде чем мы приступим к созданию 3D-сцены, я хочу рассказать вам о том, как я подготовил сцену и каков был мой процесс, чтобы прийти к окончательной идее 3D-сцены, которую мы создаем в этой серии уроков. Итак, во-первых, моя первоначальная идея заключалась в том, что я хотел создать пример сцены для этой серии уроков, для начинающих, которая достаточно проста, чтобы новички могли повторить. А с другой стороны, в итоге все должно выглядеть все равно очень красиво и впечатляюще. Поразмыслив над этим, я вспомнил, что создавал натюрморт еще в 2014 году, если я правильно помню, для семинара начинающих, который я проводил в Германии. И эта сцена, помимо прочего, также содержала миску с яблоками и другими продуктами, которые с моей сегодняшней точки зрения выглядят совсем не круто. Однако это было только вдохновение, а потом я вспомнил, что в 2016 году создавал анимированную сцену с деревянным ящиком, полным овощей, также для семинара начинающих, который я провел в Германии. И мне очень понравилась идея включить что-то подобное в серию уроков, однако деревянный ящик с овощами был бы слишком большой для создания серии, так что серия была бы еще длиннее. Затем я подумал, как мне все это упростить. По сути, я вернулся к идее натюрморта с просто связкой яблок. Итак, у меня была основная идея. А потом я поискал в Pinterest фотографию яблока. И я нашел несколько действительно хороших изображений, которые я собрал на доске. И тогда я не взял ни одно изображение, чтобы точно воссоздать в 3D. Я просто подчеркнул вдохновение из разных изображений и объединял их в качестве своей окончательной идеи. В конце концов, у меня не было концептуального изображения или чего-то подобного. Я просто начал создавать сцену в 3D и повторял ее, пока не получил законченную сцену, которая мне нравится. Это означает, что я создал свою сцену еще до того, как начал записывать обучающие материалы. Таким образом, я точно знал, где должен быть размещен объект, какие настройки я хочу использовать для всех этих текстур и материалов и так далее и тому подобное. Поэтому смог сделать эти учебные пособия как можно короче и поместить в них только важную информацию. В общем, очень важно понимать, что для создания 3D-сцены требуется время, и это не будет идеально просто с первой попытки. Вы должны все время пробовать, менять свои модели, должны пробовать освещение, текстуру и повторять как можно больше. А еще попросите своего друга, коллег или участников онлайн-групп оставить отзыв, и если вы получите ценный отзыв, воплотите его в свою сцену и повторите еще раз, пока не получите что-то, что вам действительно нравится. Но не тратьте слишком много времени на мелкую настройку, потому что в конце концов, также важно завершить свой проект, а затем начать следующий и сделать его еще лучше, используя все то, что вы узнали. Итак, когда дело доходит до создания чего-либо в 3D, не полагайтесь только на свой разум. Пункт номер 1, который вам всегда нужен, это референсы. Будь то фотографии, которые вы найдете в интернете или которые вы сами сделали, будь то реальные объекты, которые вы можете держать в руке, или, может быть, концептуальные рисунки для объектов,
которых, возможно, нет в реальном мире, но вам нужны референсы, чтобы понять, как объекты взаимодействуют друг с другом, каковы пропорции, как выглядят материалы и так далее. Так, для моей сцены это было относительно просто. Я взял яблоки, нож и другие предметы. Затем я мог бы измерить эти объекты, чтобы точно знать, насколько они велики. Я знаю, как будет выглядеть поверхность, когда буду создавать материалы. Я сделал несколько фотографий объектов, которые мы будем использовать в качестве текстур позже, и скорректировал их в соответствии со своими потребностями Photoshop и PixPaint, которые являются моими инструментами для быстрого создания текстур из фотографий. Но в этой серии уроков мы концентрируемся только на трехмерной части. Это означает, что я не буду показывать вам, как настраивать текстуры в Photoshop или других 2D-редакторах. Есть много онлайн-библиотек с бесплатными текстурами для загрузки. Я очень рекомендую TextureHeaven.com, а в описании видео ниже я также перечислил вам несколько других сайтов, где вы можете скачать бесплатные текстуры. Вот небольшой совет для лучшего обучения. Не следует просто повторять и воссоздавать все, что я покажу вам в этих уроках, чтобы лучше изучить и понять, как вы можете использовать все советы, приемы и рабочие процессы, которые я показываю вам в ваших собственных проектах. Добавьте свой собственный виток к сцене. Так, например, вы можете создать аналогичную сцену, но вместо яблок вы можете использовать груши, бананы или что-то в этом роде, или добавить в сцену дополнительные объекты. Поиграйте со всеми советами и приемами, которые я вам покажу, чтобы вы поняли, как применить все это к другим проектам. Но, конечно, если вы только начинаете и это все слишком сложно для вас, вполне нормально также просто следовать этому руководству. Итак, ребята, теперь у вас есть приблизительное представление о том, как работает пользовательский интерфейс Blender, как вы можете перемещаться в Blender и как подготовить 3D-проект. Если вам понравилось это видео, подтвердите, что оно понравилось, подпишитесь и расскажите о нем своим друзьям. И дайте мне знать в разделе комментариев ниже, первая ли это ваша попытка изучить Blender или у вас уже есть некоторый опыт. Кстати, если вам нравится то, что мы делаем, и вы хотите глубже изучить Blender, ознакомьтесь с нашим онлайн-курсом по адресу academycgboost.com. Там вы также найдете курс Blender 2.8 Launchpad, который является углубленным и очень подробным курсом по знакомству с Blender 2.8, который может вам понравиться. Большое спасибо за просмотр, ребята. Теперь нажмите на следующее видео, где мы узнаем, как смоделировать яблоко для 3D-сцены, и увидимся там.